На конкурс дети читают стихи Ческого Диана «Шесть лет. Город Екатеринбург». Александр Пушкин. «У лукоморья дуб зеленый». Лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе пол. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Пойдет направо, песня наводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший вроде, ну, солнце на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Ведь пушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом, людей не полно, там за репли хлынут волны, там рек песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасно средой из вод выходят ясно. И с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдунь везет, несет богатыря. В темнице там царевна тушит, а бурые волки верно слушают. Там ступа с бабой Юлькой идет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там русский пахнет. И там я был, и мед я пил. В море видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый. Свои мне сказки говорил.